Почему ваше напольное покрытие смотрится не так, как в проекте или так, как хотелось бы? На самом деле причина-то всего одна – это освещение. Картинки, которые подготавливают дизайнеры, рендеры и прочее, это все искусственные, фотошопленные, красивые интерьерные, так сказать, заготовки вживую. Свет влияет абсолютно на все. Оттенки света то есть холодные, есть теплые, есть нейтральные, и все они с каждым цветом доски будут взаимодействовать по-своему. Опять же, положение дневного света из окон также влияет на оттенок. Поэтому мы рекомендуем при выборе напольного покрытия пользоваться нашей LED-лампой, чтобы посмотреть напольное покрытие под разные температуры освещения.